Снова всем привет! Сегодня у нас 6 уже мая. О, кочегарку подаем эту лапшу. Сегодня будет температура 5. Время 8:30 утра. Начало дня, короче. Еду я сейчас, прокачусь по лесным дорогам. Посмотрим, что как дела обстоят. Солярки заправил. К обеду, может, вернусь. Но будем снимать экстренные моменты. Едем потихонечку. Километров 10 уже проехали. Дорога вообще вся в ямах. Так, вот еду потихоньку. На транспортной, блядь. На самых малых. На рабочий так вообще долго буду ехать. Скоро на ней поедем. Километров 10 проедем. Там уже будет где-то примерно свороток. Еще проехали километров 5. Дорога кончается. Пошли одни ухабы. Канавы вон такие. Маленький трактор туда провалится и не выйдет оттуда. Там долетел, он, как видите, ключ текет, еще лед лежит. Сейчас мы скоро будем этот ключ пересекать. Вот подъезжаем к ключу к этому. Алить. Бах! Ломает еле. Как бы нам наверх забраться, чтобы он в ту пропасть не провалился. Нормально идет. Лед этот ломается. Лёду промыло. Снесло меня в эту пропасть. О, чуть не перевернулся. Ну ничего, выбрался. Полез сам не знаю куда. 30 лет назад заготовка была, лет 30-40, наверное. Все в пнях. Кустарника, блядь, не видать никуда едет, блядь. Только треск стоит.
пробиваться вон на тусовку сейчас. Стена опять непроходимых дебрей. Человеку здесь пройти вообще невозможно. Одна на обмон. Тут волоса на голове, блядь. А, блядь, что ли полез? Радиатор нахуй. Сука. О, тут какой-то просвет появился. Что-то прилетело. До первого распадка добрался. Выехал на гнилой ключ. Сейчас бы его только пересечь без всяких проблем. Как-то он еще мерзлый, вода он уже текет сверху. Все равно это только вода. Мне бы его только пересечь. Вот и вся проблема. В этот крутой подъем я подняться не смог, пришлось объезжать. Лимует стоит. Заехал на какой-то покос. Типа. Но это не покос. Но тут можно его сделать. Вычистить все. Ох, травы будет. Нашел сушняк. Вот можно сколько сушняка хлестать. Кое-как этот подъем преодолел. Разгону, блядь.
Ехал и приехал. Залез собака опять, дрючок сюда сушила. Разорвал мне опять патрубок на эту. На компрессор, который в охлаждении идет. А к тому подобраться, блядь, открутить. Центрофугу что ли снимать, блядь. Сейчас попробую пассатижами. Больше никак. Воду тут я найду, вон уже есть какие-то небольшие. Ладно, будем крутить. Исправил я эту неисправность. Поменял патрубок. Заодно опять на обратке шланг, солярка потекла. Все-таки у меня там это не из-за кольца было, а из-за этого. Лопнул корпус на стакане. Не на стакане, а на самом креплении, там, куда стакан прикручивается, на самом кронштейне. И резьба прослабливалась, и все вытекает. Я ее, короче, заглушил. Вон опять капает, блядь. Сейчас на ровное выйду, еще попробую подтянуть. Там резьбы нету.